Уважаемая средняя группа, я очень рада встрече с вами, а также и Даша, которая будет мне помогать в проведении этого занятия. Думаю, что вы дома повторяете разминку, которую мы с вами выучили в Up. Для смотрю новая разминка, нужно все время делать эти упражнения. Сегодня мы с вами продолжим учить. Тема урока сегодня четвертая позиция джазовая шаги и повороты под джазовой четвертой позиции следующее мы с вами будем вспоминать уже прошедший материал для улучшения высоты прыжка итак начнем с высоты прыжка Здравствуйте я рада встретиться с вами сейчас мы будем вспоминать... Драгиваемся пола, спина ровная, подбородок поднят. И сейчас мы выпрыгиваем наверх. Меняем ноги и с такой же ровной спиной, касаясь указательными пальцами пола, садимся. Так повторяем 4 раза по 3 подхода. Пожалуйста, исходное положение. Первая параллельная позиция. И на раз, два ставим ногу по диагонали обе ноги, разворачиваемся. Раз, два. И меняем положение. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре. Поворот пять, шесть, семь, восемь. Закончилось упражнение на правую сторону. Давайте еще раз. Фиксируем все положения. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два. Перешли. Три, четыре. перешли Пять. Шесть и толчок, и поворот. Семь. Восемь. Все, упражнение закончилось на правую ногу. Теперь начинаем на левую ногу. Три, четыре. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Дети, мы хотим напомнить о правильном дыхании. В джаз очень важно правильное дыхание, и поэтому мы сейчас с вами попробуем дышать во время движения так, как положено. Когда мы исполняем положение движения контракшн, мы выдыхаем воздух. И когда релиз, вдыхаем носом. И опять выталкиваем. в этом же случае уже движение такое, как roll down, оно тоже как бы с опусканием корпуса вниз. И именно когда мы опускаем корпус вниз, мы выдыхаем, а поднимаемся, мы вдыхаем. С выдохом раз, два, три, четыре, пять, семь. Вдох, пять, шесть, семь, восемь и раз, два, три, четыре и вдох раз, два, три, четыре. Теперь внимание, мы то же самого, вот, допустим, делаем рулет да, вниз и выдох и назад И на нога. Красиво вдох делаем. И возвращаемся. Есть еще такой момент, как слайд. Слайд в сторону. Да? И как бы мы делаем выдох, продвижение. И вдох. Так. И выдох. И вдох. Давайте еще раз слайд сделаем. все что мы делаем тут и также концентрируйте свое внимание на дыхании на том что мы сегодня проходили до новых встреч